Ну вот, на сегодня по левому крылу что сделал. Ну вот, пустя цель поменял и досель. Здесь буду, наверное, дальше пойдет. Вот так вот. А здесь посмотрю, насколько что, где зачищу, посмотрю, насколько что ржавый. Ну это вот угол весь ржавый, это даже думать нехуй. Это все буду вот так вот выгибать и как-нибудь не сделаю. Здесь такая же волосня. Буду что-то гнуть, выгибать. Пока вот так вот. Ну все.